надо что-то прокатывать. Это еще и властная до Карпатного Викпочина. Цим збавляють це, населення того, небагато дозволяють заробітник. Для нас, як і для експерти частини, у нас буде те, що зникає просто карпатський ландшафт, минується термологічний режим, зникають виборів, які там мешкають. І ми вважаємо, що тим більше, це все перший момент. Другий момент давно вже доведено і на Закарпатській області через суд всіх всі проєкту, які зберегають 360 штук. Це перейшов національного законодавства. Процедура проведення громадських слухань в цьому проєкту була недотримана по процедурам банку. От, і відповідно ми вважаємо, що справою честь банку було б відмовитися від результату цього проєкту, а можливо і е просто не фінансувати на надалі такі проєкти. Звичайно, було б дуже красивим жестом з боку банку відмова від чесноку. Вот. Э, дуже красивым жестом боку банка було би, было би, ми, бы обновление субпредактов на все проекты. Это обновление, которое мы предоставили вам, и обновление, которое мы с большинством на центральный офис <таспросить> вот. И оно хотели бы... Нашу да, точку зрения? Та, да, отвечать. Ну, действительно, как коллега заявил, э, в декабре прошлого года банк профинансировал проект с компанией «Гидропауэр». Это <просить> первая мини гэс которая строится в Украине. Что хочется сказать? Во-первых, мы получили при подготовке к данному мероприятию, мы получили входящую информацию, где было сказано, что ИВР планирует строительство и финансирование строительства малых вес в Это неправда. Мы не планируем строительство. Этот проект единственный. Других проектов пока в портфеле банка нету и они не рассматриваются. Это первый момент. Второй момент. Мы при подготовке этого проекта, мы начали ее издалека. У нас подготовка ушла почти два года. Банк нанял специального консультанта, который занимался оценкой экологической ситуации в Карпатах. Результаты этой оценки, они общедоступны, они есть на сайте нашего, нашей программы, которая, которая финансирует устойчивую энергетику. Также ее можно получить у компании-заемщика. По данному проекту было проведено два раунда консультаций. Мы категорически не согласны с позицией Национального экологического центра, что процедуры были нарушены. В ноябре прошлого года были проведены консультации с жителями населенного пункта, возле которой находится гидроэлектростанция. Это первый момент. Второй момент. Следуя просьбам Национального экологического комитета, в феврале месяце текущего года был проведен дополнительный раунд консультаций. Хочу сказать, что мы, идя на встречу по желаниям, мы сделали, пошли на беспрецедентный шаг, составили компанию изменить дизайн проекта. Было проведено два исследования, связанные с флорой и фауной, в частности, два рыбных исследования. Рыбоходы в результате нагрез, которая будет построена в населенном пункте, они изменены и не представляют никакой угрозы для, для рыб, которые обитают в реке Белый И еще один момент очень важный. Мы знаем, что есть позиция относительно строительства гидроэлектростанций в Малых Карпатах. Мы знаем, какой они могут потенциально нанести урон. Поэтому я хочу вас заверить, что ни один проект, который финансируется Европейским банком, повторяю еще раз, масштабной программы финансирования станции не было и в планах нет. Ни один проект не будет осуществлен без учета всех рекомендаций, таких рекомендаций, которые мы получили сегодня будете строить только одну Финансирование выделено только на один конкретный проект. Других проектов банк не рассматривал и пока не планирует рассматривать. Меня зовут Антон Кусов, я старший советник ИБР. Скажите, пожалуйста, вот нам известно, что в других странах тоже банк кредитует подобные проекты, там Сербия, Албания, Македония.

в плане Украине решается деньги и еще не Нет, пока нет. Дело в том, что мы не будем финансировать. У проекта есть целый ряд составляющих. Есть экономические составляющие, которые нам интересны как банку. Есть правоохранные составляющие. К сожалению, на рассмотрение банка не предоставили таких проектов, которые могли бы заслуживать на то, чтобы мы с ними работали дальше. тут ситуация такая, что в а коли вже були громадські слухання в тому форматі, в якому законодавство вимагає проведення громадських слухань українське, Вони відбулись, люди приїхали з усієї України 15 лютого в Івана Франківських, де їм сказали, ну, знаєте, ще 26 грудня вже все підписали. І виходить, що громадські слухання були проведені з значною кількістю зацікавлених сторін, коли вже все було вирішено. Тому що зацікавлені сторони це не жителі тіпков, або в даному випадку одного маленького села, поряд з якою буде ГЕС. Це, як мінімум, туристичні організації з усієї України. І жодних консультацій. Наскільки, чи правильно я розумію, що консультації ні з ким, крім місцевих, Населення не проводилось. Это проект Попередньо. так называемой категории Б. Потому что есть проекты категории А, если вы знаете процедуры Европейского банка, которые действительно требуют привлечения абсолютно всех сторон. Проекты категории Б, они потребовали ровно таких мероприятий, как мы провели в ноябре прошлого года. И национальные экоцентры БМК об этом прекрасно знают. Когда они потребовали провести дополнительные консультации, мы их провели в феврале месяце. То есть можно спорить о процедурных вопросах, но есть определенные вещи, которые прописаны, и мы исследовали буквы закона нашего очень важное еще вопрос. буквально вопрос и ответ. Чи бачите вы реальную отмогу банка от від финансирования этого проекта на данном этапе? Может из какие-то события, типа, которые переконают банк, отмолвиться от кредитования этого проекта и на встречу людям, которые сегодня в богатых местах проводят акции. И Теоретически возможно все. Я бы не хотел спекулировать, Мы обязательно посмотрим Но. то, о чем вы говорите. У нас есть специальный экологический департамент, который оценивает данные проекты. Поэтому мы еще раз посмотрим и будем готовы дать уже обстоятельный ответ, исходя из реальных претензий, которые вы нам сегодня предъявляете. Примеры, примеры эффективного решения и даже отказа временного ЕБРР от финансирования проектов в случае нарушения проектных заданий, в случае нарушения правил экологических существующих ЕБРР, не существуют. А можно вам питание? Да, конечно. Вы знаете, что после побудованных в Верховинском районе ГЭС, ниже побудованных, местные коровы перестали пить воду? Вы знаете это? Для этого Европейский банк привлек консультантов, и мы два года изучали ситуацию. Поэтому проект, который мы финансируем, он ничего такой практики, о которой вы говорите, он ничего общего не имеет. Наша задача не создать большое количество малых мест в регионе любой ценой наша задача показать, что мы можем поддерживать только те хорошие проекты, которые не, наносят в вред, экологии. Вот в чем смысл. Я знаю, о чем вы говорите. Действительно, там есть очень большое количество объектов, которые построены со всевозможными нарушениями экологических стандартов. Поверьте, к нам это не имеет никакого отношения. какие Это коммерческий проект, поэтому это конфиденциальный. Да, — А все есть госгарантии? Ну, — Нет, конечно, Госгарантии даются только да, на большие проекты. Если вы вчера вышли, слышали, там, банк будет выделять а, деньги на реконструкцию а, вот станции, а, вот этот проект большой, инфраструктурный, требует госгарантии. Тут гарантии только заемщикам. То есть это проект в частном секторе. Да. Да, Еще раз, один проект, других проектов мы не рассматривали. В портфеле банка пока нет других проектов, связанных с малой гидроэлектроэнергетикой. Ваши пожелания мы посмотрим. У нас есть соответствующий департамент и официально вам ответим по этому поводу. Все. Спасибо. Руку пожмите. розійшлися да, ну, вот. ну, Але зараз, ну, наша акція на цьому не закінчується, ну, але, пит... да. але, від... але відповіді на ваші питання, на... на свої питання ми Все, спасибо всем большое.